Здравствуйте! Вы видите, я сегодня постригла волосы. Значит, это видео о них. Итак, мои волосы были чуть ниже груди. Они были очень длинными. Я пришла в парикмахерскую и сказала, я хочу обстричь волосы. Я не хотела так сильно обстригать. Я хотела, может быть, до сюда, может, до сюда. Но на меня что-то нашло. Я как-то так... Э, хотела что-то поменять в своей жизни и решила, я обстригу их, и все прошлое забудется у меня, я начну новую жизнь. Я сидела на стуле у парикмахера и просто ревела. А когда пришла домой, я полностью разревелась. Мне было их очень жалко, честно слово. Я никогда так не жалела, что я постригусь столько. Но волосы, ни зубы, ни руки, ни ноги, они у меня отрастут. И вот сейчас я жду, когда они отрастут. Я пришла на следующий день в школу, и все такие... Ты постриглась? Ты что Пай, как ты так могла сделать? У тебя же были такие прекрасные длинные волосы, а ты все испортила. Я соглашаюсь и поддерживаю их, потому что, да, я считаю себя дурой, так как я столько обстригла вообще, как я так могла, как, как она на такое решилась. В общем, друзья, я не очень советую вам, если у вас длинные волосы, постригать их так коротко. Лучше уж пусть они будут длинными. Но если вам, конечно, идет, сделайте какую-нибудь стрижку. Всем спасибо за просмотр. До свидания.